А коли завершится нынешняя война? И от чего это завершится? Или Ну, к сожалению, стоит признать, что окончание войны от нас не зависит в том состоянии, в котором мы сейчас находимся. Кто-то, возможно, сейчас будет винить в, этих, в этом президента действующего или главкома, бывшего, настоящего, но на самом деле это квинтэссенция всего того, что происходило в Украине в последние 33 года. Поэтому... Как бы мы ни хотели, но об этом сказано много слов, повторюсь еще раз. Мы никогда не были субъектами никаких международных отношений. Нас всегда играли разные игроки, большие, в разные времена, при разных президентах, разных кабминах и так далее. Это будет продолжаться. Мы слабы всем, кроме одного. Мы очень сильны духом, мы очень сильны людьми, мы очень сильны армией. Это не лозунги для меня, я действительно это э, вичуваю, я действительно это вижу по поступкам людей. Э, Без угоды я к ним очень отношусь, ну, так с, с легкостью будем так говорить. А, то, что я читаю в тексте, и то, что вы сейчас прочитали, никакой конкретики нет. Даже крайний путь они соберутся для того, чтобы что-то. Ну вот собираться-то можно. Мы можем с вами каждый вечер собираться и обговаривать, там, допустим, вот не дай бог, кто-то нападет на Никарагуа, вы пойдете туда президентом страны, а я пойду премьер-министром. Мы будем обговаривать, обговаривать, собираться. Кто-то напал на Никарагуа, мы опять обговорим эту ситуацию какую-то и наше желание. Утренние, но дальше этого не пойдет угу, угу. поэтому я рад что это происходит потому что это все равно идет определенные заявления которые звучат и люди их слышат люди разных стран люди видят это все но никакой конкретики для украины именно в этих мирных угодах никакой конкретики для армии и для ну, окончание войны понятно, потому что там говорится, после окончания этой войны да, оно в да. себе не несет. Поэтому я достаточно, как бы мне нравится, что этот процесс идет, но это процесс ради процесса, как для меня, а не процесс ради конкретики того, что может произойти в будущем.